домой. Так, 13 число уже. Новое утро или новый день. Я встал поздно сегодня, 8 часов. Спал до последнего, отоспался хорошо. Вот. Колян с 5 на воде. Мелко густера клюет, говорят, только. Я внутри короткий. Сейчас уже время ближе к 9 будем спускаться. Ну а у вас что клевало-то? А что, я поймал с десяток, наверное, Да. сапы. О, не сапы, а густеры. А вот у меня как раз сапа. Ну, взял одну. А, вот, взял одну. Из десяток Да, поймал, взял остальное одну. Это потому Ну, что это я была- ему запретил. Он запретил. Я Вот. ловил, ну, грамм 150 мне. А мне Он говорит, 160, такую не бери. 163 грамма это самый тарантел. 162 уже минус. Ну, где-то 162 он отпускает. 170 сразу. одна попалась, и я ее в садок кинул. Это Димычу. Ну, короче, все правильно я сделал. И Что рано на не работе. вставал. Не, ну, Не, с нормально. утра выспался. да, были. Ты молодец. Так, ну все. Сколько времени, наверное, уже 10-й час, да? 9:20. Вот я только спустился к воде. Первый заброс. Сейчас недолго половим пока. Позволительно солнышко. И наверх отдыхать. Погодка обещает жарко сегодня быть. Если будет клевать, останемся. Не будет клевать, я черт бы с ней. Мучить себя не пытаюсь. О, Юрий Васильевич зацепил кого-то. Уйдет, значит, уйдет. Мне интересно, что там? Смотри, густера. А, Хорош. На Дону, блин, много таких. хороший густорка, да. Вот это густера, бля. О. Плотвичка. На сковородку. Ой. Кто там, Тох? Видишь, не? О, езек, я вижу. Или подуст. Плотва, кажется. О, хорошо. Он ни разу никого не Ну, короче, мы поднялись наверх. утку. А может он как это? Рыбка. Дядя Федор. Ну, лучше всех отстрелял сегодня Васильевич, да? Васильевич, ты, наверное, лучше всех сегодня отловился. Рыбу. Да, у тебя густера хорошие, и подлещики хорошие, и яськи. Ну, штук 5-6 взял. Леща поймал. Да. Подвеску поймал. Леща. А ты леща поймал? Килограмм? Ну, подлещик. А он поймал, да, Да, подлещик? подлещик, Ну, грамм да, 300. грамм 600, наверное. Ну, Ну, ладно, не важно. говори, подлещик Короче, это. поймал, блядь. А так все плачевно. Последние вот Плотву час сидели вообще. грамм на 600. Одну. Вот. Какое мнение, Коль? Почему не клюет? Клюет. У меня клевал с утра, пока вы спали. Не, сейчас вот, сейчас. Сейчас? А сейчас обеденный перерыв. Из-за этого Перип. клюет. Тереп. И то все равно сейчас. А, Васильевич, поделись это. Почему у тебя лучше, чем у нас клюет? У меня секрет. Ну какой? Ну открой Не секрет. скажу. Ну открой. Да Поэтому он ну. называется секрет. Я не буду говорить это Почему? секрет. Поэтому он называется секрет. А если он откроет, то какой же нахуй секрет? Короче, я вам сейчас расскажу. Давай. Одного опарыша на цевье, красненького. Так, Потом берешь беленького. так. Потом берешь красненького. Потом берешь Это беленького. бесконечно. И еще одного беленького. И она, как бы, не знаю, может, рыба цвета не различает, но... Ну тебе так А почему у тебя, когда кормушка стояла, 100 грамм не клевала? 90. Не, наоборот, я поймал сколько? 7.
7 штук этих, как их? Густерок. Да, 7 густерок я поймал. Ну а положил в садок одну. Одну, да. А когда я поставил ему- кормушку 120 грамм, то... А ты сам видел результат, сразу 3 штуки, 3 рыбины хороших подряд. Значит, зависит от рельефа дна. Больше ни от чего не зависит. Это 100%. То, А я вам так скажу, родненькие что вы это на мои. мое место Выгребайте свои сел. Загбаром. Миш, кто-то говорит там на мое место сел. Нет, рельеф, особенно ока, течение быстрое. Меняется Лихо. каждый день. Меняется. То туда течение, то сюда, да? Нет, течение оно идет постоянно вправо, А если на той стороне будешь сидеть? влево. А ты говоришь, меняется. Я тебе говорю, место дислокации, где мы находимся. Антох, у тебя течение это вправо. свитер Антох, какой это- махеровый, классный. У него-то черный. А у меня, смотри, здесь беленький. Да у тебя не свитер, у тебя только лифчик один. Это У после, него свитер, видишь, какой свитер? Он После одного операции. дня нарядный. после А у операции. него полуверх. А на груди его могучий, блядь, 3 волоска стояли кучей, блядь. У меня повседневно. Антоха яська достал. Ну это вот, наверное, мы сидели минут 30-40, ни у кого ни поклевки не было. Вот. То есть очень-очень редко у кого-то клюет. Так. Плоховата рыбка. Оторви, Юрий Саныч. Молодец. 13 сентября. Колек на Волге купался, а я на Оке. Ох, Юрий Саныч. О, фору любому даст. 13 сентября. А ноги немножко сводят. Ножки, говорят. Ух ты. А гном идет купаться. Ух, молодец. Санычу говорил Юрий Васильевич. Искупаться тоже. Хватит у него. Духу не хватит. Блядь! Где наш не пропадала, блядь? Вот он, дельфин. Белый дельфин. О! Брызнуть я на тебя не буду. Окунайся. Все, и выходи. О! О! А! Все согласны. Переврал. Мишка, иди. Охуенно холодно. Я не сомневаюсь. О! Иди, говорит, охуенно холодно. 13 сентября. Такой холод. Да это Ксюх тут наклеил. Это не я. Да я думал, что ты такие картиночки. Увлекаешься такими. По переулкам бродит лето, солнце льется прямо с крыш. В потоке солнечного света у киоска ты стоишь. Висят обложками журналов, на них с восторгом смотришь ты. Ты в журнале увидала королеву красоты. Короче, время к обеду. К воде никто так и не решил спускаться. Потому что, ну, не хочет. Оба! Только я сказал, что к воде никто не решил спускаться. Александрович там уже. Вот. Юрий Васильевич пошел поспать. Я решил помыть здесь казаны, кастрюли, сковородки. Тоха. Тоха решил тоже рыбу ловить, да? Нет. Нет, просто замешаться. 4. По 4 замешаться просто решил. Так, что у нас еще есть? Колян в тенечке решил поваляться, да, Колян? Коляну хорошо. Юрий Васильевич тоже хорошо. В палатку пошел. Короче, рыбка не клюет.
Мы просто охеренно отдыхаем. Просто охеренно, да? Кстати, мы давно так не рыбачили, чтобы столько времени проводить в шатре, Коля. Да? Давно такого не было. Больше времени проводим в шатре, чем у воды. И, кстати, в этом есть своя прелесть. Прям красота. Отдыхаем. Просто отдыхаем. Намелась. У них, кстати, очень много песен, когда вступление нормальное, а потом начинается, блядь, Рубилова. А иногда просто... А ты знаешь, что этот альбом Angelic Фарол без баса записывали? Вообще баса нету. А его и Кончился оп, а к воде не спуститься. Несет травы полно. Значит, продолжаем играть в карты. иди подснимайся. Что, продолжаем дальше? Ну пока да. Блин, опять шорты одевать. Девять. Как будто у меня там зеркало, подруга, блядь, вот так вот прячет. А я раз так, типа, она, что ты там, посмотришь, как, блядь, через ладошку, нахуй. 8-9. 8-9, отсутствует. Так, мне 2. А, стоп, в миниатюре есть. Теперь, блядь, да я возьму, блядь, и пойду. Ничего не делать-то. Красота. Тишина. Смотри, блядь. Посмотри. Дождь пошел опять, смотри. Компотик. Компотик. А какой компот? Мне кажется, еще Сливовый? никто в жизни не пил компот из рыбника. Сливовый компотик. Да, что он уже возраст. Сливовый он, да? Не, виноградный. Вишневый. Пунш. Виноградный. Пунш. Это Изабелла. Виноград сорта Изабелла. Виноградный компот. Так надо, да? Нет, вот так. Вау, блядь. Халек, ходи. Я уж пошел. А давай ты вот этот съешь, а тот поменьше. Я прям рукой возьму. О! Ну я. Ох, блядь, 6 шестерки. Полетели. Ну все, дождик кончился. Который, когда мы выезжали, вообще по прогнозам не должно было быть. А, да. Кстати, он слева. Так, ну что, посмотрим. Будет вечерний выход или не будет. У нас есть... Сколько у нас? Пару часиков, да, есть посидеть? А сейчас сколько? 4:30, да. Пару часиков точно есть. А то и побольше. Посмотрим. Оба-на. Вот это, да? У меня уже кто-то заинтересовался на первом же забросе. Интересно. Без продолжения. Может, пескарь опять. Кто-то есть у меня. Ох ты! Неожиданно. Плотвичка неплохая. Смотри, не ожидал. Второй заброс, вторая поклевка. Но травы много несет, очень много резки этой. О! Коляну вытащил. Подлечь, да, Коль? Опять сошла? Вторая.
мелкая. Густера. Да, поклевки на каждом забросе, но все вот такая вот густерка. Ага, на каждом забросе. Пускай не сразу, приходится ждать минутки по 2. Ну, поклевки регулярные. Тут ничего достойного нет, вот кроме той одной плотвички. Сапа или синец, что ли, но не густера. Поклевки не видел, я стал доставать для этого перезаброса, а он сидит. Сапа только какая-то форма тела у нее странная. Вот это отстрел. А поводочек у меня 2,09. Я рукой. У меня это стоит еще. Резинка. О, блядь, зацеп зацепился за что-то. Откуда он там нашел-то? Не было никогда там ничего такого. О, отошла. Отошла. Ну там не такой крупный, я просто боюсь форсировать. Там не особо крупный. Езёк, кажется. Или подуст. Езёк. Сдался. Нормально дома. Ну и все. Я боялся, вот, что реально здесь вот на этом течении вытаскивать на 2,09 или нереально. Реально. Он, правда, не крупный, не особо такой. Он не крупный, но нормальный. На первой же поклевке сразу, блядь. Вот такой вот. Точило грязи столько. Вообще невозможно прям. Мужики прямо за одним все стали вставать и уходить. Просто тащат что-то такое. Короче, мы пойдем наверх. Решили, что ловить в такой ситуации невозможно. Пойдем покурим, подождем какое-то время. Ну, сгибать больно. О, Васильевич, доброе утро. Здорово. Как спалось, хорошо? Отлично. Это радует. Банан захерел и высох. Это ладно. Все. И тигры давно Блядь, так бы сказал, блядь, облысели. налей побольше, блядь. Нет, Эх, но каждую пятницу лишь солнце закатится, кого-то жуют под бананом. Но каждую пятницу лишь солнце закатится, кого-то жуют. А что ты мне такой маленький дал, а он большой, блядь? А потому что нельзя. потому что нельзя. Потому что нельзя быть в свете красивой такой. А, таким, блядь, снять срочно. Опа, лезгинка. Ай, на,
Ай, не-не, ай, не-не-не, ай, не-не, ай, не-не-не. Ехал цыган на коне верхом, видит, девушка идет с ведром. Заглянул в ведре-то нет воды, значит нам и насал туды. Поломал. Всю песню испортил, испоганил. Цыган понял, что пришла беда, виноват куценная вода. Цыган первый на селе кузнец, вот и нашей песенки конец. А вот смотри, а здесь он не ругнулся. Не ругнулся, я А думал, ведь мог бы сказать, да, пиздец. А я поэтому и промолчал. Он я же взял, сказал и он это. взял и Да вы- по-человечески спел. Вы же сволочи такие красные. Ну хорошо, что сволочь. Ты вроде палатки был, блядь, а тут такой загорелый. Загорелый. А у него там, может быть, это стоял. Как его? Там в палатке это как его? Я понял, про что ты Солярий, говоришь. блядь. Солярий. Что, въебались? Не разъехались. Не, Смотри, островище. Ух Мы с ты. тобой вчера нахуй у сели, него, блядь. блядь, запас Хуярил таких, я. блядь, вон. Что ты хуяришь? 6 Я тебе штук, вижу, блядь. хуярь. По очереди. И хуярь, хуярил, смотри. Че хуярь? Остров какой. А я говорю, остров какой. Я оделся, я готов. Остров невезения. Во, весь покрытый Абсолютно льдом, весь. Остров невезения Сюда, а в ты снимай, океане как есть. Остров Остров невезения в океане есть. Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. А Там живут несчастные люди-дикари. На лицо ужасные, добрые внутри. На лицо ужасные, добрые внутри. Там живут несчастные люди-дикари. И делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила. А видно, в понедельник их мама родила. Что бы они ни делали, не идут дела. Не бездельники, а могли бы жить. Им бы понедельники взять и отменить. Им бы понедельники взять и отменить. Вроде б не бездельники, им могли бы жить. Как назло На на острове острове нет календаря. Так, ну все, мы спустились вновь к воде. Вроде бы это. Вода, ой, трава не то, что она прошла, она подальше от берега стала. Тоха чуть раньше нас спустился. И, говорит, на первом же забросе вытащил грамм на 600 подбежчика. Говорит, прям на падении. Только забросил и прям сразу же. Бам-бам-бам-бам. Часочек у нас есть еще где-то. Половить. Чего? Побольше? Хотел перезабрасывать, уже прошло минутки полторы. И кто-то заинтересовался. Дядь, Но без... захвати мне, пожалуйста, сигареты и зажигалку. Сигареты же в этом пакете. Не, предложений нет. Перезабросим. Зажигалку на столе. Колька подустика вытащил небольшого. Вечерний выход подустиков? Ага. Да, я вчера тоже в это время полавливал. Ну давайте отсыплю. Не, ну зачем? Не, у меня есть. Я просто хотел это. Так, ну у меня пока я одну поклевочку видел. 3 заброса, 1 поклевка. Вот и поклевочка.
У кого? У меня нет. Кто-то красноперый. Оп, отсоединился в садке, сам отклеился. Так, посмотрим, кто там. Да, подустик. Хорошенький такой подустик, нормальненький. О! Блин, что, первый синец мой за этот год. Неужели в самом деле? Не, сапа. Да? Я в этом году ни одного синца вообще. Давай я буду бомбом. А ты так хорошо, а тем более ты на колокольне. Так. Мишанька, здравствуй, дорогой. Здравствуй, милая моя. Я тебя дождался. Ты пришла, меня нашла. Я и растерялся. Это тракторист, да? Кино. Конечно. И сразу, блядь, бом-бом-бом. Да. Антоха спит? Опять? Опять? Новый? Утренний рассвет. О, я искал Атоху, нашел его сапоги только. Смотри, какой закат. Наверное, я все завязываю. Тоже? Все, я достаю. Пойдем пельмени варить. Без майонеза? Не понравилось. Нет, моя любимая. Давай. Фирма? Мишель, Это тебе моя понравится? любимая, блядь, краковская колбаса вот этого комбината. Мишель, стеклянный? Нет, давай вот. Завязался, блядь, с вами нахуй. Я уж больше, блядь, забыл нахуй, чем помню, блядь. Блин, хуярь охуительно. О, вот это Миш, цвет. аккумулятор Ты вчера его есть? включал? Я как будто дома нахуй. Блядь, а мне кажется, я у тебя. Можно я чуть-чуть Прошу, руки, блядь. Блять, какой нехороший котелок. Колбасу мы видим в бане, между ног у дяди Вани. Ты бухарь заварил нахуй. И спать пойдешь? Не, Тох, Блядь, я ведь булку съем нахуй. Тох, на, налей это. он ночью пойдет ловить. Пельмени. Мы же ему фидом наладили. Пельмешек-то. Что, пельмени не будешь? что ли? Включи, пожалуйста. Сейчас я поставлю. А пельмени, Я, кстати, они, мне кажется, переварились. Разваливаются, да? Что, блядь, не разваливается? Все. Я ж тебе сказал, блядь, в норме все. Да? Тебе специалист говорит. Вон тоже спроси. Наливай. Хулик. Он жрет, блядь, уже. что, этот, из рыбы пельмени кто делал? Ты лепил? Из рыбы, да, из осетрины. Васильевич, наливай себе. Миленько. Правильно. А ты ночью стерлядочку ловил, да? Антош, дай ему, блядь, водочки. Глотнуть. Ты, как всегда, с верхом, Да, нет, Ебанул. для губ место оставь. с горочкой. Язык не суть будет расплескиваться. Ты что, Пельмени ты под пельмень приготовил вот эту хуйню? У нас здесь даже половины нет, блядь. Ребят, вот тарелки есть нормальные. Ну ты, А блядь. где майонез-то? Он, Блядь. ты говоришь, под пельмени эту хуйню, говорит, приготовил. Вот ныряй нахуй в Готовил. котелок, блядь. 3 штуки нахуй свободен. Да и 3 хуй возьмешь. В этой бане. Колек, а у нас? А перчика нету? Есть Черный, без есть, соли. соль с Есть, перцем. есть. Это будет вообще цинус. Ядерно. Как ты сейчас сказал? Цинус. Ну это типа тоже круто. Нет, а вообще-то там мы вместо Н.
Такой, Цимус? такой Цимус? есть. А? Да. А у меня цимус. Такой хочешь? Ох, нихуя. Давай. И ты молчал, блядь. Ну где, Налил? блядь, Калек? Ну у вас там что там? Для тебя. Давай. Ты же выкинул, бля, упаковку. Калек, есть еще одна. Комары заебали нахуй. Сляминор. С ума, блядь. Вот так. Тебе дали. Ты еще не проживал ни хрена, пельмешка. И уже за гитару. А потому что, как песню, блядь, Дарит тебе намек, да, и ты сразу гитару в руки. Душа просит. А у него потом- рефлекс срабатывает. блядь, У него а только как, напевают, и он сразу хватит за гитару. как у муравья, блядь. Короче, Называл я читал, да? тебя. Девочка моя, Ненаглядная, где Вологде, где. А начинается письма. Письма. Так, с этого начинается, да? На почту нашу. Словно я роман с продолжением пишу. Знаю точно, где мой адресат. В доме, где резной Блядь, орёт на палисад. реке, блядь. Речной, блядь. Ненаглядная, Где ж моя ненаглядная? Подожди, Вола, подожди, где, надо где, как-то где, его где, перебить. Вола, где, где. Ебани ему грифом, блядь. Ну да. Доме, где резной палисад. Да потому что прям на краю, блядь, пропасти, блядь. Оба-на. А смотри, и так даже без аккордов, блядь, да? Скорпион сыграет? А можно так. Можно. Блядь, молодец. 80 спроси где. Где у нас туман с Андромедой? Вот туда. А, нет, Млечный Путь. И получилась Млечная дорога. Блин, мы опять хорошо сидим. 6 секунд ровно, блядь, прошло. Я потому что помню из этого, как раз, из этой сказки, блядь. Это про что вы? Там высоко, кто-то пролил молоко и получилось Нет. И Получилось. Млечная дорога. Млечная дорога. И здесь и тянуть не надо было. Нужно было Блядь, сразу и получилось. Это я немножко, блядь, я виноват. Давай еще раз. Дубль 2. Там высоко, Высоко кто-то пролил молоко и получилась Млечная дорога. Еще раз тогда. Там высоко кто-то пролил молоко. Ай, зеленый попугай. Можно и так. блядь, я, может, что не так сделал. Русик, ты не попадаешь? Не- Ну, бывает иногда, Это- Олег, не попадает. На глотни чайку. Опа. Подожди, мне надо... А, это мой чаек. Это нет. Колек, моего чая. Он вкусный. Сейчас Колян Ричард, глотнет чайку, у блядь. тебя появится голос, да? Как появится голос? А у нас нет... Не было голоса никогда. У нас не... А, голос у нас... Подожди, что у нас нет? Ума, блядь. Васильевич. Васильевича у нас нет. Голос... А ты мне что, сахарку не положил даже? Я тебе положил 8 кусков. Ты их сразу же залез ложкой, вытащил их и сказал, ты охренел? Я могу так сделать. Может... Нет.
Юрий, правда, мы забыли сюда сахарку. А правда, Это, вкуснее, это, да? кстати, Зато мы пьем чай. Вот Это, вторая уже. это вот тебе витамин. давайте сахарку Нет. дам. У меня с сахаром. Блять, аж береза ёбнулась. Она хрень. Танцует девушка с другим. Ах, этот ритм. Ну зачем же он звучит? Ну зачем же он звучит, если он меня с любимой разлучит? И пусть она танцует, и пусть она с другим, и пусть оркестр играет все тот же старый ритм. Музыка играла, и кто-то танцевал, лишь только я один у стены стоял. Стоп, стоп, музыка, остановите этот ритм. Стоп, стоп, музыка, танцует девушка с другим. Ах, этот ритм. Конем ты, красавец. Ну зачем же он звучит? Ну зачем же он звучит, если он меня с любимой разлучит? Блядь, Карек, вот смотри, мы не смотрим друг другу, и ты, у нас чувство ритма, блядь, такое. Или ты знаешь, блядь, или я просто, мы друг по другу не подделываемся. А просто мы, вот чувство ритма это называется. Ой, ой, блин. Не ой, блядь, а ой-ё. Ой, ой, бля. Ой, селедка и лоси. Там это, провал, блядь. Мы потому что прям на краю, блядь, пропасти, блядь. Помнишь, двор занесет снегом белым пушистым. Ты стояла у дверцы голубого такси. У тебя на ресницах серебрились снежинки. Взгляд печально и нежно говорил о любви. Ты нашла там другого в модном галстуке стильном. У него за плечами нет ни тюрьм, лагерей. Он в костюме гражданском тебя нежно целует, обнимает за плечи, говорит о любви. Ты моя дорогая, я люблю и страдаю. Мое сердце и разум говорят о любви. За один только вечер я отдал бы полжизни, проведенный с тобой. У тебя на груди. Короче, дальше, ведь там есть слова-то. Я, блядь, что-то забыл.